Приветствую! Меня зовут Андрей Шахов, а это мой писательский видеоканал. После очередного, очень долгого перерыва, сегодня очередные размышления в рубрике «Критикан». Если вам ближе текстовая версия, вы можете найти в описании под этим видео ссылку на статью, опубликованную на моем сайте. С остальными едем дальше. Как я уже признавался ранее, в последние годы у меня появилось профессиональное увлечение – сравнивать сериалы и их литературные первоисточники. И хотя чаще книги я открываю уже после просмотра, с трилогией Лю Цисиня получилось иначе. Воспоминания о прошлом Земле я прочитал задолго до появления экранизации. К слову, трилогия стала моим знакомством не только с китайской научной фантастикой, но и с китайской литературой в целом. До Лю Цисиня из восточноазиатских авторов читал разве что пару японцев, помимо обязательного Мураками. Скажу прямо, откровением эти книги не стали, но все три я проглотил на одном дыхании. Написано динамично, увлекательно, и главное, это настоящая научная фантастика, которой сегодня катастрофически мало. В 21 веке полки завалены фэнтези и космооперами, а твердой НФ, той самой, где есть и наука, и идеи, и масштаб, крохи. Сюжет первой книги хорошо известен. Научный мир сталкивается с кризисом, физика вдруг перестает работать, эксперименты проваливаются один за другим, ученые массово кончают собой. В центре истории астрофизик Е. Ваньцзе, пережившая ужасы культурной революции, которая окончательно утратила веру в человечество и сделала выбор, повлиявший на судьбу Земли. Сюжетный нерв тут в том, что ее личная драма становится драмой цивилизации. Е. Ваньцзе и ее сторонники призывают инопланетян, чтобы те определили судьбу человечества, неспособного, по мнению заговорщиков, разумно распорядиться своей планетой. И именно это обе адаптации, китайская и американская, попытались уловить по-своему. Вы не представляете, на что они способны. Сначала я взялся за китайский сериал. Уж слишком часто писал народ в интернете, что тот ближе к роману, чем в кавычках поделка Netflix. В каком-то смысле это правда. Китайцы действительно старались держаться буквы романа, но в духе китайской телевизионной традиции. В книге стартует все с жестокой сцены времен культурной революции, когда озверевшие студенты до смерти забивают профессора на глазах его дочери. Именно эта травма во многом определяет дальнейшую судьбу Е. Ваньцзе. В сериале же никаких зверств нет. Профессора просто осудили. И вообще многие испытания, которые сделали из героини человека, потерявшего веру в человечество, на экране смягчены. Вывод очевиден. Плохи у нас не системы, а отдельные нехорошие товарищи. Партии и государства, разумеется, остаются в стороне от критики. Похожая история и с другими сюжетными узлами. В книге пассажиры разрезанного китайскими нановолокнами танкера были врагами человечества. В китайской телеверсии их специально показали полными отморозками, чтобы зритель не мучился вопросами морали. Иностранные персонажи и вовсе превратились в героев голливудских боевиков категории «Б», особенно карикатурен американский полковник с пафосными речами. Пафос избыточный, правды маловато. К тому же сериал временами вязнет в подробностях. Например, история со станции «Красный берег» занимает столько экранного времени, что половину можно было смело вырезать. Сюжет от этого ничего бы не потерял. Netflix пошел другим путем. От романа тут осталось куда меньше, но при этом ключевые моменты переданы точнее. Та самая культурная революция показана во всей мерзости, ровно так, как у Лю Цисиня. Благодаря этому выбор Е. Ваньцзе выглядит психологически гораздо убедительнее, чем в китайской версии. Американцы сделали историю международной. Львиная доля действия перенесена в Европу. Главный герой нанотехнолог Ван Мяо превратился в женщину Оги Салазар. Да и вообще все стало многонациональным блокбастером. Поклонники книг ругали сериал за такие вольности, но я тут не вижу преступления. Netflix снимает свою историю, а не пытается копировать Лю Цисиня покадрово. В мелочах же американцы временами чересчур лаконичны. Та же история с Красным берегом здесь наоборот урезана до состояния обрубка. Настолько, что порой не ясно, как герои оказались с точки Б и с точки А. И все-таки их версия выигрывает за счет драматизма. После уничтожения танкера со сторонниками инопланетян, пассажиры которого здесь обычные семьи с детьми, героиню мучает совесть. Перед нами настоящая человеческая драма, а не гладкая пропагандистская картинка.
Есть и прочие различия. В китайской версии игра, в которой герои сталкиваются с чужой цивилизацией, выглядит как обычный компьютерный симулятор с инопланетным антуражем. Netflix показал ее как гиперреалистичную виртуальную реальность, и это куда ближе к идее романа. Китайцы зачем-то рискнули показать облик самих пришельцев, и вышло убого. Внутренняя структура и сложность фундаментальной частицы равняется целой Вселенной. Наши ученые не смогли исследовать другие измерения, так что их сложность нам просто неизвестна. Американцы мудро воздержались и этим только выиграли. При всем этом сериал Netflix остается в большей степени попсовым зрелищем. Да, честнее и психологичнее, но издобрено все голливудскими приемами. Быстрый монтаж, упрощенные мотивации, аттракционы для глаз. Китайцы при всех недостатках выиграли чуть больше в серьезности повествования, хотя и с неизбежной идеологической коррекцией. Если подытожить, оба сериала проигрывают книге. Но и выбор между ними не так уж важен, каждый решает свою задачу. Китайцы делают максимально близко к тексту, но с политкорректной правкой и лишними подробностями. Американцы снимают очень по мотивам, зато придают истории больше честности и драматизма. Я не жалею, что посмотрел оба, но если бы меня спросили, что выбрать, я бы ответил просто: начните с книги. Там и масштаб, и наука, и настоящая человеческая драма. А сериалы – это уже вариации на тему, каждая со своими плюсами и глупостями. Буду ли смотреть следующие сезоны? Обязательно. Надеюсь, вам было интересно и вы узнали что-то новое для себя. Если так, лайкните это видео, поделитесь им и подпишитесь на канал, если еще не подписаны. Ведь здесь будет много разных выпусков. Но на моем сайте контент еще разнообразнее. Там вы найдете ссылки на мои видео, интересные тексты, умные кинорецензии и красивые фоточки. Загляните по ссылке внизу и убедитесь сами. А на сегодня все. До новых встреч!